Вот делаем такие вот камины, вот с таких вот камней. Делаю разные виды со скульптурами. Будут вот с таких вот камней. Вот такие вот разные булыжники. Вот складываю стены со всякого вот разных камней. И это складывается вот камень у камня и ложится камин. И получается камин. И будет вокруг лепнина везде, всякими узорами, разными цветами, разными людьми, ангелами всякими. Полностью это будет камин. Обложенный, красиво обклеенный. Это лепнина называется. Вот с таких булыжников, камней все поделаю, подготовлю. Вот. И хочу сделать во дворе красоту, чтобы это было бы для проезжих, видели бы, что у нас, кто там делал, что, как, еще делано. Вот. Оно может и отапливаться, может и не отапливаться, стоять как красота, этот камин. Вот. И здесь будут такие скульптуры везде, всюду по углам. Крышка будет красивая, такие типа пирамиды такое. Здесь все оштукатурено будет, окрашено красиво. И с всякими масками, разными лицами, всякими ангелами. Вот таких булыжников камней. Вот такая вот у меня работа. Разные работы выполняю. Здесь будет поддуваться, здесь будет топка полностью. Это все ликвидируется. Это пока як основа. Оно делаю, чтобы не заваливалось мое строение. Делаю подмости специальные, чтобы оно не западало куда не нужно. Все симметрично держалось. И кладка каминов различных всяких. Ну, дальше будем заснимать, будет продолжение, когда уже буду заканчивать, когда будет вот ангелы здесь всякие, розы, красивые цветы будут на нем, лепниной полностью, все. Ну вот, заснимаем вторую сторону, показываем вид сверху, как что делалось, какие здесь нарезы, что здесь есть, все, и выше, ниже заснимается. И вот как выравнивается все, потом это все отшпаклюется, и будет оно совсем другой вид иметь. Сейчас пока вот еще такая грубая отделочная работа, вот такая вот, лепнина. Вот чем произвожу всякие шпателя разные ножиками. Все закладываю, монтирую и получается лепнина, лепка. И со всякого бетона, из глины, со всего. Вот такие вот вещички выходят. Ну и вот. Мы пока показали, что дальше, сейчас дальше пойдем, сделаем съемку колпака, как я сделал, покажу примерно, как здесь что будет находиться, сохраняться, что все. Ну и хорошо. Ну вот примерно как оно будет выглядеть. Вот это такая вот красота будет всякая. Вот. Лепнина полностью на этом камине. Вот как оно будет выглядеть. Этот камин приблизительно. Такие вот будут красивые всякие вот эти листья декоративные. И вот голова будет, это вот всякие маски, вот это самое вот это окно такое арочное, типа окна, вот это вот. Вот так он будет выглядеть, вся лепнина с торца камина, а затем вот эти будут мальчики вот выклеены еще. Вот здесь по углам везде всюду будут повыклеены. Вот. В процессе работы это все будет засниматься. Будет тут примерно по углам. Вот эти места, вот будут эти мальчики вот заснятые. Ну, сделанные из такого же самого бетона, с раствора, вот это все. С этих по углам везде всюду красота такая. Вот. Вот как оно примерно будет высматривать. Сейчас ветер мешает заснимать все это. Вот такие вот будут здесь с этими скульптурами. И с той стороны тоже будет там арочная такая с маской. Приложение такое еще дополнительно. Здесь потом будет такая перегородка, дверки двустворчатые с чеканкой всякой вот. И внизу будет лепнина всякая еще дальше продолжение будет. Когда уже буду заканчивать лепнину, тогда и будет еще здесь. Везде с боков будет красиво, а здесь арочные дверочки двустворчатые будут, вот так. Будет он совсем другой вид иметь. Ну вот, показал, рассказал. Все, спасибо за внимание. То, что я
произвожу всякие вещи разные. Все. Дальше будет следующее продолжение.